Вот такая дрель есть, ручная, СССРовская РД-4, Министерством станкостроения написано. Она вскрыл я посмотреть, она практически новая. И гляжу, что у нее тут вроде бы это самое, даже смазка, вон, видите, засохла. И ее, видать, даже не крутили неизвестно когда и неизвестно это. Видите, как сделано. Так что на вид тут шестереночек. Раз, два, три, четыре, пять штук.